В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. В начале выпуска об основных темах. Лед становится тоньше. В Якутии вводятся новые ограничения на вес транспортных средств на ледовых переправах. Проезд на общественном транспорте становится все дороже. Цена повысилась до 52 рублей. В Нерюнгринской центральной районной больнице обновят 14 объектов здравоохранения. Масштабная модернизация должна завершиться до конца 2026 года. Атмосферу радости и волшебства подарили детям-пациентам медцентра. В ход пошли игры, юмор, фокусы и обаяние. В Якутске завершился этап «Рапид Гран-при» на Кубке главы Якутии. В турнире принимали участие 86 шахматистов из 14 субъектов страны. С 3 апреля в республике снижена разрешенная максимальная масса транспортных средств до 30 тонн на ряде ледовых переправ. Ограничение коснется ключевой переправы через реку Лену по направлению Якутск-Нижний Бестях, а также переправ на федеральных дорогах Вилю и Колыма. В частности, снижение грузоподъемности затронет ледовые переправы через реку Вилю и сел Вилюйск, Верхневилюйск, Кюндядя, Сунтар и Крестях, а также переправу через реку Алдан. Следующий этап снижения грузоподъемности до 20 тонн запланирован на этих же переправах с 10 апреля. Ну а перевозка грузов по автоземникам в Якутии завершится к 15 апреля. Об этом по итогам заседания межведомственной комиссии сообщили в Министерстве по делам гражданской обороны республики. Общий объем доставленных грузов по плану составит 656 тысяч тонн, из которых 606 уже довели до пунктов назначения. Это чуть больше 92%. При этом в сравнении с прошлым годом темпы завоза достаточно быстрые, отметил заместитель главы ведомства Никита Павлов. Всего в перевозке задействовано 710 единиц техники. Этого вполне достаточно для выполнения плана, отметил Павлов. Завершить перевозки к 15 апреля. Это для нас крайняя точка, и мы будем работать в этом направлении, чтобы усиленно завершить завоз жизнеобеспечивающих грузов. Также вопросы затронуты именно по работе разрезов и хозсубъектов вообще в целом, но задача поставлена, будем работать. В связи с ухудшением погодных условий и гололедом, связанными со снегопадом, ЕПАК отменяет рейсы до Хангаласского, Горного, Намского и Чурапчинского районов по межмуниципальным маршрутам 201, 202, 203 и 206. При улучшении погодных условий межмуниципальные рейсы по указанным маршрутам возобновят. Рейсы отменяются перевозчикам в целях обеспечения безопасности пассажиров. Ну а с 1 апреля повысилась стоимость проезда в общественном транспорте Якутска. Как жители столицы относятся к изменившимся ценам и как сэкономить на поездке в автобусе, расскажет Эржена Гармаева. С 1 апреля 2025 года изменилась стоимость проезда на городских и пригородных направлениях. Так, наличными горожане отдадут за билет 52 рубля, при оплате картой – 46. Дешевле обойдется проезд по карте жителей Якутии и карте «Спутник» – всего 38 рублей. По-прежнему самые выгодные тарифы по проездным. Обладатели проездного 60 поездок на 30 дней платят меньше всего – 23 рубля и 3 копейки за поездку. А стоимость билета из пригорода возросла на целых 11 рублей до 81 рубля. По карте жителей Якутии многодетные заплатят 26 рублей за поездку по городу и 53 по пригороду. Тут обошлось без изменений. Автобус – единственный вид общественного транспорта, доступный жителям Якутска. Мы вышли на улицы столицы, чтобы узнать, что думают горожане о новых ценах. Слишком высокие, поэтому я пешком всегда на работу иду. Хорошо, ну ладно. Я так понимаю, себестоимость еще должна быть и выше, раз мы столько платим. Запчасти, топливо. Ну, это нормально. То есть не нормально, но закономерно. Пенсионерам проблема, работающим тоже туда-сюда ездить. Это сколько валется в день-то? Много. У меня транспортная карта. Намного выгоднее ей пользоваться. Ну, нормально. ГСМ подорожал, по-моему, поэтому тоже, естественно, все дорожает. В мэрии Якутска признают, повышение стоимости проезда – мера непопулярная, но необходимая. Эту работу нужно вести системно, да, постоянно, поскольку мы сами понимаем, что сейчас в каких условиях мы живем, в условиях санкций
экономических по России, да. Естественно, из-за этих санкций и логистика поменялась, да, в целом, которая отражается на работу наших перевозчиков. Это по закупке запчастей, по закупке топлива, по повышению заработной платы и так далее, содержанию в целом автопарка, да, то есть. Как сообщает окружная администрация, дополнительные средства пойдут на увеличение зарплаты водителям автобусов, которых сейчас сильно не хватает, а также на обновление подвижного состава. Только в этом году планируется закупка порядка 50 автобусов. Эржана Гармаева, Джулустан Иннокентьев, Иван Сорокаумов, Якутск. Этой весной в Алданском районе выпало небывалое количество снега. Как убирают снег с железнодорожного полотна на всем протяжении пути, расскажем в следующем сюжете. За одни сутки в Алдане выпало около 70 сантиметров снега. Компания «Железные дороги Якутии» для очистки железнодорожных путей от снега и льда применяет специализированную технику. Снегоочиститель плужный двустороннего действия является одним из самых эффективных. Позавчера был сильный снегопад. В ночь выпало 70 сантиметров снега. И у нас началась авральная работа до Тита станции. Это примерно 160 километров был в одну сторону пробег, 165. Ну, до 200 километров он в день в рабочую смену может убрать. Рельсы регулярно очищают от снега, грязи и мазута с помощью вращающихся щеток с металлическим ворсом. Снегоуборочная машина на базе КЖ-562 переделана под навесное оборудование ПОМ-1 для уборки и борьбы со снегоборьбой. Очень большие объемы снега убираем. Весна нынче удалась снежная. Для очистки стационарных путей, стрелочных переводов и горловин работает снегоуборочная самоходная машина СМ-5. Снегоуборочная машина СМ-5 предназначена для уборки снега с путей путем накопления благодаря щетке и конвейера накопительного. Далее снег погружается в бункер. Выгрузка происходит за счет выбросного ротора на 25-30 метров в откос. Путевая часть механизированная отвечает за 800 километров пути круглые сутки. Их задача – поддерживать при любой погоде строгий график движения поездов и обеспечивать безопасность движения. Снегопад и гололед усложнили ситуацию на дорогах Якутска. Количество ДТП увеличивается с каждым днем. На сегодняшний день с начала недели зафиксировано 42 дорожно-транспортных происшествия. Только за первую половину дня 3 апреля пострадало 5 несовершеннолетних пассажиров. Тему продолжит Марфирина Алексеева. На кадрах ДТП с участием 5 машин на перекрестке у села Хатасы. Пострадало 2 пассажира – несовершеннолетний гражданин и женщина. А в поселке Марха водитель, не справившись с управлением, наехал на столб. Пострадало 2 ребенка. Подобные видео заполнили социальные сети. Причина наездов и столкновений – несоблюдение скоростного режима. Все куда-то спешат. Все куда-то хотят проскочить. Вот именно спешка и несоблюдение скоростного режима. Вот самые распространенные нарушения, скажем так. Также вот большинство ДТП, да, ну не большинство, а половина происходит у нас на перекрестках, где водители не пропускают встречный автомобиль, то есть не соблюдают очередность проезда перекрестка. В условиях гололеда, чтобы сохранять под контролем дорожную ситуацию, водителям необходимо ездить с низкой скоростью и держать дистанцию ощутимо больше, чем обычно. Пешеходам также следует быть бдительными. Специалисты госавтоинспекции отмечают пренебрежение правил безопасности среди подростков. У нас вот участились случаи с начала этого года. Пешеходы, то есть они одевают наушники и переходят дорогу. Недавно у нас на Билибина произошел наезд, где подросток с огромным наушником переходил дорогу. Со стороны Сергеляского шоссе двигается КАМАЗ. Опять же он сигналит, не успевает затормозить свой автомобиль, сигналит, а пешеход просто не слышит. Перед тем, как выходить на проезжую часть, убедитесь, что все машины, водители вас видят и остановились. На борьбу со скользкой трассой вышли коммунальщики. За несколько дней вывезено почти 500 тысяч кубометров снега.
Ежедневно сотрудники Якутдорстроя получают расписание со списком улиц, на которых работы надо выполнить первоочередно. Документ составляет городская дорожная служба, от ГИБДД также поступают предостережения. Работы ведутся круглосуточно в усиленном режиме. У нас работает в сутки около 80 единиц техники и 50 рабочих. 6 потоков у нас работает на данный момент. По улицам, получается, Можайского, Гастелла, Маяковского, Матросова, Строда, Тимирязева, Сафронова, Советская, ну, по площади Ленина обязательно ведутся работы, Дзержинского, ну и на Покровском тракте, вот где как раз ГАИ. Сам Якутдорстрой вывозит в целом, наверное, от 3000 до 5000 кубометров снега вот в день, каждый день практически. По предварительному прогнозу, в предстоящие дни температура воздуха будет переменчивой. До +5 днем и -15 ночью. А это значит непростая обстановка на трассах. Призываем всех участников дорожного движения соблюдать правила безопасного передвижения. Марферина Алексеева, Георгий Григорьев, Якутск. В Нерюнгринской центральной районной больнице обновят 14 объектов здравоохранения. Масштабная модернизация должна завершиться до конца 2026 года. Подробности у наших коллег. Поликлиника для взрослых, женская консультация, кожно-венерологический диспансер и другие объекты, входящие в состав Нерюнгринской центральной районной больницы, в рамках модернизации совсем скоро должны стать медицинскими учреждениями самого высочайшего уровня, оснащенные по самому последнему слову техники. Так, например, здесь, на территории больничного комплекса, буквально недавно был полностью отремонтирован и введен в эксплуатацию блок «Б». Ну а буквально на днях из одной половины здания в отремонтированную другую переедут и пациенты, и врачи в блоке А. Кардинальная реконструкция объектов Нерюнгринской центральной районной больницы является одной из ключевых задач мастер-плана города Нерюнгри. Кроме капитального ремонта непосредственно зданий, идет масштабное обновление материально-технической базы медицинских учреждений. Помимо реконструкции и капитального ремонта, конечно же, приобретается новейшее оборудование. Оборудование будет в районе 500 миллионов. То есть такие средства даже выделено. Да, это абсолютно все, начиная от лаборатории, заканчивая профессиональными эндоскопическими стойками, вот, что приведет, я думаю, к достаточно хорошему скачку. Потому что у нас достаточно высококвалифицированные кадры, которые знают свою профессию, любят свою профессию, продолжают обучение, потому что профессия врача, она требует постоянной работы над собой, так сказать. Безусловно, обновление оборудования отделений центральной районной больницы кардинально изменит уровень медицинских услуг, что позволит нерюнгринцам получать качественную медицинскую помощь, не выезжая за пределы района. Так, благодаря новому оборудованию в хирургическом отделении была проведена уникальная операция по удалению камня. Камень очень большой, он мешал оттоку мочи из почки, и почка, естественно, она была заблокирована. Трудность была в том, что длительное стояние этого камня, он сам по себе большой, и структура у него очень плотная. То есть, фрагментировать его, литотрипсию сделать, не знаю, получилось бы или нет. Но и в данный момент у нас не было такой возможности. Большая работа ведется и по обеспечению медицинских учреждений высококвалифицированными кадрами. Так, совместно с районной администрацией разработана программа по привлечению специалистов, в том числе из других регионов, предусматривающая обеспечение служебным жильем и выплату в размере 6 миллионов рублей. Иван Лазаренко, Захар Головин, Нерюнгри. В эти дни в Мирнинском районе работают представители Министерства транспорта и дорожного хозяйства республики. В ходе рабочей поездки дорожники обсудили планы по строительству автомобильной дороги Анабар, а также строительство нового аэропортового комплекса. Но главным итогом работы стало подписанное соглашение между городом Мирный и Минтрансом Якутии. Подробности в дайджесте новостей. В рамках нового нацпроекта «Эффективная транспортная система», инициированного президентом Российской Федерации Владимиром Путиным, в алмазной столице ведется строительство аэропортового комплекса. Аэропортовый комплекс планируют сдать в период с 26 по 27 годы. Проходимость объекта составит 300 пассажиров в час. Это 2 раза больше, чем в действующем аэровокзале. Строительная готовность всего объекта нашей собственности, которую строит компания «Алроса», порядка 70%. Значит, основных
5 зданий на служебно-технической территории. Из них у 4 зданий готовность 99%. Одно здание – это аэровокзальный комплекс, у него готовность около 60%. До конца этого года все здания будут готовы, сделано благоустройство, и объект будет введен в эксплуатацию. Федеральная часть планируется запустить в 2026 году. В этом году будет сделана термостабилизация грунтов федеральным заказчикам, а в следующем году будут продолжены работы по устройству монолитного бетона на перроне и рулежных дорожках и взлетно-посадочной полосе. И к концу года федеральная часть тоже будет готова. Сегодня на нескольких участках района ведется капитальный ремонт и содержание автомобильной дороги общего пользования регионального значения «Анабар» в рамках контрактов жизненного цикла в Мирнинском районе, который выполняет Мирнинское управление автомобильных дорог. Сроки выполнения работ, значит, у нас декабрь 2024 года начало, завершение сентябрь 2027 года. Это в асфальтобетонном покрытии. Сюда включено устройство земполотна, которое включает 70 тысяч метров кубических земли. Дорожная одежда состоит из слоя основания ЩПС, щебеночно-песчаной смеси 29 сантиметров. Также асфальтобетонное покрытие состоит из 2 слоев 8 сантиметров и 5. В 2025 году мы планируем произвести устройство водопропускных труб, земполотна, слоя основания дорожной одежды из ЩПС 0,63. В 26-27 год дорожная одежда из асфальтобетона, потом наружное освещение, автобусные остановки, тротуары и обустройство полностью всей дороги. Инфраструктура для жизни – это строительство безопасных и качественных дорог и приведение в нормативное состояние уличной дорожной сети в городах. На этой неделе самым главным событием для столицы Алмазного края стало подписание соглашения между городом и Минтрансом Якутии на предоставление межбюджетного трансферта в рамках реализации инфраструктуры для жизни. Общая сумма на проведение работ составит более миллиарда рублей. В финансировании участвуют федеральные и республиканские бюджеты. Город Мирный попал также в новый национальный проект «Инфраструктура для жизни», в рамках которого в течение 5 лет мы планируем здесь отремонтировать и положить асфальт на 24 километрах дорог. Только в эту трехлетку мы планируем порядка от 14 до 16 километров отремонтировать. Это все практически, большая часть улиц города Мирного. В ходе рабочей поездки министр транспорта, а также руководители района и города посетили ветерана транспортного комплекса алмазодобывающей промышленности Петра Ищука. Петр Васильевич относится к поколению детей войны, чудом переживших гитлеровскую оккупацию, а потом с малых лет принимавших участие в восстановлении страны. Пришлось мне 10 лет на кразе Айхал открывать, Удачную открывать, Чернышевскую ГЭС, цемент, и на Удачку, и на Айхал. 10 лет пришлось в командировках быть под длинным расстоянием. А потом 20 лет в карьере, непосредственно карьер «Мир». А остальные уже это в компании диспетчерской. Проводя осмотр дорожной сети Мирного, участники рабочей группы, представители администрации возложили цветы к мемориальному комплексу, посвященному трудовому подвигу шоферов колонны Бельского, которые зимой 1957 года первыми прошли от Большого Невера через Ленск в Мирный. Многие из участников знаменитого марша прошли когда-то фронтовыми дорогами. Анна Васильева, Мирный. Клоунский патруль «Улыбайся с нами». Именно под таким названием впервые в Национальном центре медицины состоялось благотворительное мероприятие для детей с онкологическими и другими тяжелыми заболеваниями. Подробности в следующем сюжете. Улыбчивые профессионалы прибыли не просто вызвать смех, а обеспечить спокойствие в непривычной обстановке, ведь у юных пациентов больничные будни проходят почти всегда одинаково. Мы играем с девочками, и некоторых я
Сижу в палате. В рамках благотворительного проекта клоуны подарили детям атмосферу волшебства и радости. Для родителей улыбки на лицах детей – самый ценный подарок. Зырина Злата заболела в октябре 2023 года. Когда дети находятся под лечением химиотерапии, им тяжело, необходима какая-то эмоциональная разгрузка. Больничные клоуны не просто артисты, а профессионально обученные специалисты. В прошлом году они посетили 8 городов страны. В этом году в плане 16. Якутск стал третьим по счету. За прошлый год посетили, скажем так, около 500 детей, да, то есть порадовали около 500 детей. В этом году планируется в 2 раза больше. Очень много отклика и не только у детей, но и родителей. Тоже поддержка, возможность иногда что-то проговорить, выдохнуть, улыбнуться, получить объятия, какую-то улыбку в глазах. В настоящее время в онкологическом отделении лечение проходят 30 юных пациентов. Всем им оказывается вся необходимая медицинская и психологическая помощь. У нас на учете состоит у онкологических больных более 200. Вообще последние годы замечаем, что увеличение количества больных детей. В прошлом году выявилось около 40 детей. Для детей вообще эмоциональный тонус очень важен. Вот поэтому не только лекарства. Когда они в плохом настроении, они могут и отказываться от приема лекарств. А когда в хорошем настроении, они готовы на все, сотрудничать с тобой. Клоунский патруль организован благотворительным фондом «Добросвет». Впереди у медицинских клоунов посещение нескольких регионов страны. Даяна Федорова, Иван Саракаумов, Якутск. В столице республики завершился всероссийский турнир по быстрым шахматам. За место на пьедестале боролись более 80 спортсменов из 14 субъектов страны, в том числе 9 гроссмейстеров. Победу среди мужчин одержал Никита Афанасьев, представляющий Краснодарский край. Золотую медаль среди женщин завоевала якутянка Аина Егорова. Победителям и призерам помимо денежных призов вручили подарки с национальным колоритом – чуроны. Напомню, Рапид Гран-при – второй из 3 этапов Кубка главы Якутии. 4 апреля в стенах Национального художественного музея стартуют заключительные соревнования Кубок России по классическим шахматам. Да, я очень хорошо стартовал, 4,5 из 5, но надо признать, что в какой-то момент сильно повезло, когда играл с Игорем Лысым в 5-м туре. В какой-то момент он мог легко выиграть, буквально в 1 ход, но во взаимном цветноте повезло, он ошибся, и через 3-4 хода, наоборот, я уже выиграл. Я жду бескомпромиссной борьбы, все-таки постараюсь не расслабляться и выспаться получше. Да. Не просто алмазная столица, а центр культурного притяжения. С 20 по 30 марта в Якутии прошел масштабный фестиваль «Притяжение мирного», организованный совместно с компанией «Алроса». Проект объединил сотни гостей из близлежащих городов и улусов, как на спортивных, так и на развлекательных мероприятиях. Тему продолжит Саргалана Неустроева. Да, выражение «огни большого города» не про мирный, но и прелесть его не в одной только промышленности. Показать всю социальную многогранность города, доступные здесь виды спорта и досуг – это и есть основная задача фестиваля «Притяжение мирного» и цель компании «Алроса». Что ж, начало положено, и еще какое. Площадкой фестиваля стал целый город. К примеру, одни только снежные склоны Алмазной долины собрали сотни зрителей спортивных состязаний проекта. Участие в них приняли более 70 лыжников и сноубордистов республики. И еще бы, призовой фонд соревнований составил 1 миллион 600 тысяч рублей. Честно говоря, за 20 лет, сколько я здесь катаю, первый раз на таком прям большом развернутом формате это сделано. Раньше как-то все скромнее было. Честно говоря, просто покатать приехали. Не факт сам, чтобы победить, главное участие. Интересно же. Интересно оказалось не только на спуске. Тут же для болельщиков и зрителей состязаний была организована культурная программа с песнями и танцами. Если честно, я в большом шоке, то что в городе Мирном, оказывается, вот такие вот фестивали проводятся. Скажу, что склоны здесь просто шикарные. Я, конечно, не профессионал, но как новичок даже вот понимаю, что все сделано именно так, как надо. И мне кажется, мало кто знает о существовании этого комплекса, и мне кажется, что
все должны знать, что в Мирном есть такой комплекс, специально сюда прилетать, отдыхать именно в этот прекрасный сезон. Мероприятие отличное, погода классная, очень весело, много танцевали. Ждем уже, когда будет старт. Конечно, только победы. Я же Виктория, мы пришли побеждать. Впрочем, не только они. Всего в числе победителей оказались свыше 30 спортсменов. Но самое главное, что с собой они забрали не только медали, но и счастливые воспоминания о фестивале «Притяжение Мирного». А тем временем на главной площади города люди всего за полчаса съели 250 литров форелевой ухи. Это еще одно необычное и очень вкусное мероприятие проекта. Так, я иду. Как молодой человек, вижу молодого человека. Да, молодой человек. Что? Нет, это просто определенная активность, которая проходит. А сейчас на площади происходит у нас народное гуляние, потом просто сказать. А еще у нас сегодня будут розыгрыши, интерактивы и, что главное, интересные вопросы. Продолжая тему еды, в городе прошел многонациональный гастроужин, в ходе которого гости не только вкусно поели, но еще и полноценно погрузились в атмосферу культуры народов нашей большой страны. А растрясти все отведанное можно было на ледовой дискотеке. Все дни фестиваля в алмазной столице царил дух дружелюбия, радости и объединения. А самое главное, что сохранил город Мирный с первого дня своей 70-летней истории – магию притяжения людей сильных духом. История Мирного началась с палаточного городка в 1955 году прошлого столетия вместе с Алроса и продолжает свое развитие с правильным подходом заботы о людях, которые здесь живут. Саргалана Неустроева, Виктория Назина, Роман Ларин, Мирный. К этому часу все. Таким мы видели этот день наши корреспонденты. Оставайтесь на нашем канале.